Костер я сегодня разводил не совсем честным способом. Почему не совсем честным, я его так называю? Потому что я его разводил с помощью бензина и дизельного топлива. Почему так? Потому что зимой я много езжу за город, езжу в лес. У меня всегда с собой в машине лежат две баночки. Одна баночка с дизельным топливом, вторая баночка с бензином. Почему именно так и почему именно две баночки? Сейчас все расскажу. Бензин, он легко воспламеняется. От одной спички он сразу загорается, но он очень быстро прогорает. Дизельное топливо, его маленько сложнее зажечь, но оно горит гораздо дольше. Поэтому, разводя костер, я сначала поливаю все дизельным топливом, потом добавляю маленько бензина, бензин сразу воспламеняется, от него загорается дизельное топливо и дальше разгорается костер. Это все легко и просто. Сейчас проведем небольшой эксперимент. Две одинаковые практически по размеру тряпки. На одну тряпку мы выливаем бензин, на вторую тряпку мы выливаем дизельное топливо. И поджигаем. Поджигаем дизельное топливо, но не загорается. Поджигаем бензин. Бензин сразу загорелся. Теперь берем тряпку с дизельным топливом, поджигаем ее в бензине и кладем рядом. Как горит бензин, как горит дизель. Смотрим по времени, что будет гореть дольше. Справа бензин, слева дизельное топливо. Бензин догорает и потихоньку начинает тухнуть. Хотя тряпка даже полностью не сгорела. Он просто быстрее испаряется, поэтому быстрее горит. Тряпка с дизельным топливом, под ней снег тает, но она продолжает гореть. Также и костер. Дизельное топливо впитывается в дрова, независимо от того, сухие они или маленько сыроватые. От бензина дизель разгорается и горит. Так долго его хватает, чтобы зажечь полностью костер. Вот видно, тряпка с бензином потухла, хотя она горела прям хорошо и ярко. Тряпка с дизельным топливом все еще горит. Все. Малейший ветер, он ее задует. Дизельное топливо, его просто так не потушить. Оно будет гореть, пока не выгорит полностью. Поэтому, если вы куда-то ездите зимой, ездите по трассе, ездите ночью, возите с собой две бутылочки бензин и дизель. Что бы ни случилось в дороге, вы уже не замерзнете. Костер вы разожгете точно. Батарейка садится на морозе, а дизельное топливо горит. Иначе бы горело еще долго.